Я же говорю, здравствуйте. Планета Земля. А, Планета Земля, понял. Я думал, вы какие-то. Здравствуйте, я Планета Земля, третья планета от Солнца. А. Это оттуда, где Путин сказал, как бы зеленые и вечные люди, которые приземлились, да? Я не знаю, о чем говорит Путин. Или, я с ним не знаю. Или это, вот это когда королев русских отправил в космос, то сейчас вы вернулись, да? Не совсем. Я, я здесь есть здесь житель здесь планеты Земля. Я в космос летал. Моя я принадлежность, принадлежность – славянин. А, славянин, да. Откуда будешь славянин? Да. Земель славянских. А какие земли славянские, расскажите? А, цель вопроса вашего, позвольте поделиться. Ну, какие земли славянские, я же не знаю где. А откуда вы тогда? А я в Украине, Украина. Гора говенла. Пі... Хорошо, я понял, Украина, разве земля не славянская? Гора говенли, пипива. раз. Гора говенли, Пипива. Гора, говен, Пипива. Ага, а, це наверное за Карпати. Карпаты. Да, Карпат. Знаем таких. Знаешь, да? Да. ты что, бывал у нас, так? Да, бывал. Не, на Гаверле не был, но я знаю, что Гаверла это есть... Где она есть? Приблизительно. Приблизительно. А, приблизительно. Биле Нет, не Биле Одессы. Биле... Э, ближе, ближе к Ужгороду, там вот в те края, Закарпаття. Ну да, ну сейчас я так, же знаю историю. Ну так ты мне расскажи, вот что проходит между Украиной и Россией, на твою думку? На мою думку, геноцид. А? С обеих сторон. Геноцид с обеих сторон. Геноцид. Так, а кто... А кто... На публику работаешь, дядь. Вот а ты знаешь, ты вот такую ерунду, ты, Ти сказав, ну от я відповідаюсь, хто створив? Ну тут же питання тобі можу задати. Хто, яка держава напала на яку державу і по якій причині? Тоді, тоді я задам тобі віпрос на питання: а, а чому ти вважаєш Україну державою? А, по, а тепер додам тобі значення: ти з 91-го року ти є фізична особа? В Україні і, і Закон о, о громадянстві в Україні ти не є громадянином України. Не є. То що ти мені... а, ти, а, а, коли, а коли Російська Федерація утворилася? Так само з розпадом СССР. Так ти громадянин Російської Федерації чи ні? Ні. А ти не громадянин Російської Федерації? Ні. А ну, який ти громадянин? Ні. Я громадянин у СССР. У СССР. А существует зараз на сегодняшний день у СССР? Uh, это есть сложный вопрос. Uh, ну, раз не существует у СССР, значит, и тебе тоже в априори не существует. Ну, у меня гражданство осталось у СССР. Почему? Потому как... Покажи, покажи, Гражд... Э... Чекай, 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 Покажи, где у тебя... Закон... Подожди. Покажи мне, Де Те, в тебе написано громадянство у СССР, хотів би я бачити. Свідоцтві про народження. А. а чого ти як гроші ти йдеш, права получав, ти получав по свідоцтві народження чи по дядь, паспорту? Дядь, почитай закон о громадянстві України, і ти поймеш, що ти не являєшся громадянином України Та ти просто напросто Ти, ти вмірив, так, так? Ти читав? Так. Ти читав, так? так? І, коли, так. і коли ти читав, Може, півроку тому. Да? Так. Закон про громадянство України, так? Так. а ну давай послухаймо. Так. Цей закон відповідно до статті Конституції визначає правовий зміст громадянства України. Підстави і порядок його набуття та припинення повноважень органів державної влади, що беруть участь у вирішенні питань громадянства України, порядок оскарження рішень з питань громадянства, дій чи бездіяльність органів державної влади, їх посадових і службових осіб. Розділ перший: загальне положення закону про громадянство України. читаю, там дуже багато. У цьому законі, неже поставлені терміни на вживається в такому значенні: громадянство України, правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Скажи, я маю фізична особа. Ти юрист, так? Ну, не потрібно бути юристом а для не того, щоб бути. Це мічна особа то є особа, яка не має громадянства. Це є. Ти ти баран і дилі не ліч, це ж ти таку чуждиш. А тобі тепер паспорт особа, видає МВ, особа, особ... МВД, а чому ви даєте імміграційна служба? То, давай. А імміграційна служба, вона служить для того, щоб такі свистопляхки, як ти, ти, не входили сюди. І ти не громадянин, ти громадянин УССР був, верніше громадянин СССР був ти на той час, а зараз ти громадянин Російської Федерації, а ОСР вже, оскільки немає, СССР розпався. А ти сидиш тут казки, починаєш читати, і тут тебе вже забадать. Це от таке то. От, бачите, йшов ні у головах. І, мабуть, він дійсно в дійствовав українець. Здравствуйте. З Іваном споявся. Ага. Хотел, хотел, хотел бы. А что, а что вы думаете? что ничего особенного, ничего особенного, который происходит происходит между, Украиной. между Украиной? Ну что, просто... без без ты и Конечно, могу. Ну давай. Ну давай. Ну, я же говорю, просто нас козлы ударили бами, братский народ, и все, а и все нормально. А Европа с Америкой. Значит, Европа, значит, Путин лох. Почему? Так значит, а так значит получается, получается, Европа с Америкой заставили, заставили Путина напасть на Украину? Нет. Нет? А что? Нет. Посмотри, опять же. Вот, например, Европа... Подожди, подожди. Вот, к примеру, Европа заставляет либо Украину, либо Россию сделать войну. Значит, какое-то, рано или поздно, какое-то государство должно на кого-то напасть. Значит, если Европа настаит на Украину, то Украина должна напасть на территорию Российской Федерации. Но этого же не было. Значит, наши президенты Украины, начиная с э, даже э, вот этого В.О. Турчинова, Порошенко, Зеленского, значит, они не лохи. А Путин, поскольку Европа заставила, а Путин напал на Крым, значит, получается, Путин лох. Как? Как? Ну, вот так вот. Значит, Путин значит, лох. Значит, Путин лох. Нет. Зеленский, да? Зеленский. Ну, подожди, опять же. Зеленский пошел да, на... Да подожди, ну, опять же. При здесь Зеленский? При здесь Зеленский? Ну, как при чем? А когда, Могу, а когда, граждане, когда Российская Федерация напала на Украину? Не, подожди. Дед, ты спрашиваешь, что? Кто лох, кто нет, я же тебе говорю. Зеленский напал на Курск? Так подожди. Значит, получается, это ответная мера, извини, друг. Как отмена? Потому что вы развязали войну. Почему мы развязали? СВО. СВО. В чем СВО? Ну давай еще раз. Ну давай еще раз. Смотри. Нет, подожди, ты мне ответь на вопрос, по, почему Зеленский полез на курс? Так и дело в том, что это же война. Это же война. Это не война, это СВО. Ну ты, а я... ты сам то что сказал. Хорошо, тогда Ватя... я тебе вопрос задам. Почему, слушай, Ватя... вот Посмотри, какой ты вопрос задал, смотри, как ты попадаешься, ты же даже Вопрос не можешь задать. Подожди, ты сказал вот так вот. Так. Я себе объясняю за Курск. Я же хочу за Курск объяснить. Объясни за курс, давай. Почему, Ставин, Почему в Сталин после освобождения СССР, СССР. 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 пошел на Польшу, на... В, Энрию в Энрию и на Берлин? Ну? Почему? Почему? Ты мне вопрос задал? Да. Да. Освободить после немецкого фашистской Так же вы же пошли освобождать? Первую столицу Украинской Народной Республики. Вот там оккупанты фашистские. Давай, а ты а, что же оккупант? Почему? Потому что ты напал еще в 14 году. Я напал? Да. Да. А не вы стреляли по Донецку? Нет. Нет. При а Был крем Был Крым. Был Крым. Подожди, я, же, да, я же автоматически да. могу тебя спросить, каким образом Крым вошел в составу, в состав Российской Федерации. Люди так заходили. Когда люди заходили? Не матерись, шаг ты потный, я тебя предупреждал. А то сейчас поушата даю. Не малюкайся, батька. Что ты мадюкайся? Я не одного мату, это что матерись. Ты даже, Ты даже разговаривать ты умеешь без мату. Так. А как ты можешь мне по ушам надавать, если ты там, я тут? Запросто. Запросто. Ну как? Что ты хочешь что знать? Что ты хочешь знать? Ну ты что? Ты про Мессинга слышал? Я спрашиваю, ты я слышал, спрашиваю, что ты такого слышал про такого Мессинга? Ну и что? Он мысленно смотря мысленно... тебе в глаз, может тебя убить через путник. самолет. Не знал, да. Не знал, да. Серьезно? Да. да. Все, смотри, тебе власть, жду выстрела. Не обязательно выстрел. можно Лучше, чтобы ты умерел, у, умирал медленно, жестко и со всем значением. Ну все, жду, да, жди. жду, смотрю, да, жди. смотрю тебе власть и жду. Ты и так и будешь умирать. Ты знаешь почему? Я тебе скажу. Ты сейчас как бы гордишься, что ты немножко попыжился. Но когда будут приступать не только санкции, когда ты будешь платить репарации, когда ты будешь работать из-за одно... Из этого Ишака, Гитлер... то, то можно сказать, сына Гитлера, то, кто Путина, ты понимаешь, который был в Германии, научился гитлеризму, обучался, не был офицером, а за клубов читал литературу, которую он носил в портфеле потом в Петербурге. Научился тензу Гитлера, вот это, цитирует Гитлера, поет как Гитлер. И ты будешь за этого ишака платить репарации, а твои дети, внуки будут жить в говне, как сейчас вы живете. Вот так-то. А ты тут сказки рассказываешь. Давай.